Слушай, а ты видела на Озонсах вот эти вот ну, пластику там, когда их брали, ну, в Мариуполе. Я видела э, такую пластику на гражданине Российской Федерации, которого было награждено э, орденом за мужество. Это кто? Сейчас скажу. Даже фамилия есть у меня. Подожди, где это? Он? Ты видела, ну, не знаю, Михаил что Турканов. Буквально недавно 6 февраля, его наградили. Первый раз слышу. Слушай, ну, надо проверить твои слова. Так не что в чем дело? Понять. Ну вот открывай, проверяй. У тебя же компьютер перед глазами. Тебе сейчас покажу этого мужчину. Ты прям не сможешь устоять. Слушай, не ну я так вижу, я так вижу что ты не, смог, не смогла устоять. Смотри, какой красивый, да? А? С... с татуировочками, а мужчина, да? да Кого за... за мужество награждают в России? А в чем мужество? Слушай, я первый раз слышу честно, не готов тебя ответить. Вот так введи просто фамилию и имя. Посмотри, Конечно. наградили его или нет. Кто у вас награждает э, замужество? А кто, кстати? Президент. Получается, у вас а президент нет. награждает э, став а при этом проводит денацификацию. Вопрос, Но как? Тебе виднее. Кто Что мне виднее? Ты будешь проверять а, информацию или нет? Как он кверху? Угу. Угу. Не будешь проверять информацию, правильно? Ну, я тебе верю на слово. А, веришь? Конечно. То есть в России есть нацизм, правильно? Ну, мы с ним боремся. Где-то есть... Боретесь? Вы награждаете? За мужество. За мужество. Мужество – это героизм. То есть это да. чуть ли не герой Российской Федерации. Так, так чуть ли или герой? Да тебе же беднее, я же не в России живу. Откуда мне беднее? Ты что, мы не я, ж, я не знаю, о чем ты говоришь вообще. Так в чем проблема? Вводишь имя, фамилию, потом вводишь орден замужества и читаешь. О, в чем проблема? Даю тебе слово. Сейчас после нашего разговора загуглю, проверю твои слова. Пока, ну, как бы, ну я вот как-то, ну, знаешь, ты мне показала одно, оно, ну, как украинцы... Почему показала? Раз, я тебе более занимаюсь. покажу. Так, и, чтобы да ты, ну, говорю. уже точно не сомневался, да? Давай, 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 давай что вот именно этого же человека, вот этот же человек, и да. вот твой орден, которым его наградили, вот именно такой наград. Подожди, он а ты сказала, что это Путин награждал, где-то есть видео, чтобы он ему вешал этот орден? Видео? Не знаю, да, видео не по... искала. Нет, подожди, ты сказала, Путин награждает этим орденом, это же были твои слова. А кто еще награждает орденом за мужество? Покажи мне это видео, это же где-то. Что нужно. значит он видео? Показан? Кто в Российской Федерации вручает награду за мужество? Ты что Смотри, не знаешь раз... закона собственной страны? Рассказываю. Если он, допустим, спокойному, э небесное этому нашему главному Вагнеровцу вешал э ордена, Какие э есть этому фотографии. Понимаешь меня? А ты вот как-то знаешь, как ты сейчас поплыла? Куда поплыла? Не знаю. Пф, ты смешно выглядишь. У тебя же до ну, речи понятно. пропал, когда ты услышал понятно. про это. И проверять почему-то не хочешь прямо сейчас, а только после нашего разговора. Честно Ой, сказать, как я... как-то неудобно тебя получается, да? Парирую. Я как, когда тебя вижу, у меня вообще дар речи пропадает. А, вот честно. оно что получается. Это ж от твоей лучезарной угу. красоты дар речи пропадает. Вот когда в вашей российской Википедии вводишь орден замужества, там четко показывается, что именно ваши президенты в лице Дмитрия Медведева, Владимира Путина награждали непосредственно ваших граждан орденом да. за мужество. Так. так, ну и что, и что. Ты думаешь, Михаилу Турканову кто-то другой вручал орден я за мужество? Я не знаю, я не знаю, откуда у него этот орден. Ты мне не показала видео, где вот президента там и вешает. Фотографию хотя бы, знаешь, как бы, ну есть же, все равно же... Все, все ты понимаешь, щелка, что существует регламент, виситов... кто может награждать данной наградой? Угу. Без согласия президента, без подписи президента не награждают государственными наградами. Ты об этом не да, знал? Ты, ты, ты за таких этих решил решил Ну не знаю я тебе, что ответить. Я не проверял твою информацию. Ну, так проверь, в чем дело. Я. я же ответил, когда ты я... Ты знаешь о в Украине, который даже подтвердить, я уверена, не сможешь. Здрасте. Ну, в вот Мариуполе вот, в ваших несчастных пленных, когда эти же фотографии облетели весь мир. Стоят где? Бедом, вот, вот, вот все так вот все исколото, исколото. А какое доказательство того, что не место? Давай. Ну, то же самое, как вот свастика на всех на всех частях тела. Как ты мне показал. А, получается, они тогда не на это. Почему? Ну, либо тогда в России награждают в орденом замужества. Как бы два варианта. Либо значит, люди, которые знаешь, в принципе имеют нацистскую символику у себя на теле, значит, э, это не значит, что они нацисты. Это значит, что им просто нравится татуировка, не более. Знаешь, у ну, меня женские разговоры, они мне кажется, путают. Ты знаешь, ты даже сама не понимаешь, что ты говоришь, ты и, и при этом ты еще и путаешь меня. Ты, Хорошо, в чем заключается нацизм? Да, чего ж ты Боже мой. Не, не разбирался вот этим. Не готов тебе, честно. Ты, То есть, ты м... утверждаешь, что в Украине есть нацизм, но не знаешь даже, что такое нацизм? Нет, подожди, ты мне показываешь сластику на теле человека. И что, что это доказательство того, И что он. Нет, ну. Э, слушай, действительно, это доказательство, что он Ты утверждаешь, что. Нет, это на... не доказательство, что он. А почему ты тогда утверждаешь, что это он. Что он... Нет, судя по твоей логике. Смотри. Судя по твоей логике, если. Азовцы, я у которых же, на теле, я, у, у которых на теле. Так, смотри, Давай. ты меня дослушаешь? Ой, бозы, ты мой слился, как неудобно. Усол убежал. Российско-украинская вина, а. яка зараз відбувається между нашим Украинами. Добре, добре. Давай сполковаться. Давай разговаривать на эту тему. Я предлагаю формат. Я, как понимаю, ты стримерша. Вопрос-ответ. Сначала ты задаешь вопрос, я отвечаю. Потом я задаю вопрос, ты отвечаешь. Устраивает такой формат? Да. Угу. Твой вопрос, так как ты дама. Кто венный, Россия или Украина? И чему? Ну, без, безусловно, Украина добивалась этого конфликта много-много э, лет. Я бы даже сказал, 8 лет. Э, России данный конфликт был неинтересен и не нужен с самого начала. Почалась 10... В 2014 роте. Про каких 8 роки ты мне не кажешь? То есть мы вот так вот с контрвопросами будем. Хорошо. Отвечаю на твой второй вопрос. Давай. К счастью или к сожалению, господин Турчинов, который тогда исполнял обязанности президента Украины, да, ну либо главный министр кабинета министров, впервые заговорил о начале антитеррористических мероприятий против граждан Луганска и Донецка еще 7 апреля, гражданин 2014 -го года, а гражданин Стрелков со своим отрядом очень малочисленным в 50 человек. Это даже не рота. Это буквально два с половиной отделения, а зашли только 12-го. А каких російських войсках ти говориш? Я тобі день. зараз кажу про те, що відбувалось на території Криму в 2014 році? Так, давай. Що російські військові робили на території Автономної Республіки Крим? У місті Сімферополь. Что они там делали? Блокировали Збройні силы Украины за наказом вашего президента. Объясняю, хорошо, я готов был к этому вопросу, объясняю. Uh -huh. <coughs> зная центробежные силы Киева, зная настроение в Крыму, э наш президент отдал приказ на упреждение. Дискалации насилие. Закон. Что закон? Закон на основе якого Российская Федерация ввела свои войска на территории Украины? Объясняю на одном простом кхм, человеческом законе. Не и. Это еще Иисус Христос сказал, да, то есть Господь сказал. Не Есть вот международное право. Є договір між Україною і Російською Федерацією про кордони, є суверенітет є. України. Є. Так дай відповідь на питання: по якому саме закону? Звісно, відповідаю. Угу. На основанні документів, підписаних в так званому пакеті Будапештського міморандуму. Який пункт? Давай, відкриваємо з тобою почитаємо пункт? разом. Ну, слушай, я тебе черговий пункт не назову, я тебе просто скажу, а, Ні. що там було. Ні, Ми з тобою спілкуємось. Ми з тобою не балаболимо, так? Ми з тобою спілкуємось, як дорослі да. люди, з аргументами. Тому, будь ласка, який саме да. пункт буде меморандуму? Той самий пункт, який говорив о том, що як тільки Україна. Принимает какой-то блоковый характер, то есть Украина обязана быть вне блоковой в неблоковой военном плане. Как только она принимает блоковый характер, она теряет собственный суверенитет. Когда Украина все. стала членом какого-то военного блока? Нет, она просто внесла в свою конституцию изменения, поправку. Когда это было? Надо стремиться к НАТО. Давай, когда это было? 14 году? Дата. Ну, дату, я тебе зараз прям. прям ну, ти сидиш залиш. біля комп'ютера. Зараз заходиш ну, я шукаєш не інформацію. Комп'ютері. Ти ж балаболеш ні, я просто. Ні. Я нічого не іщу. Почему я балаболю? Ну, тому що ти доросла самого. людина, яка спілкується з аргументом. Ти не можеш мені е, не зміг назвати пункт Будеперського меморандуму. Де я Україна? І це. яку я поправку ніде, внесла. Там... Коли це було? То було в 2014 да, так, коли до, це до було? Событий, до событий в Криму і після, я затрудняюсь ответить. Ну, так, якщо ти не знаєш, коли саме це відбулось, то навіщо ти да, стверджуєш, знаю, що... що причиною вторгнення було якоби, да, як ти сказав, порушення Україною умов Будапештського меморандуму? Тобі Ладно, просто я подобається я... балаболити. Ні, це не була більшість. Ну тоді правда. зараз заходиш в інтернет і шукаєш, коли саме була Тебі внесена столь. поправка в Конституцію України, як ти мені сказав. Ти ж не впевнений, ні, було це ні, до ні, того. Не в Конституцію України, я так не А говорил. куди? Ти мені тільки що сказав Конституцію. В Меморандум. В меморандум? Да, Які да, зміни да, були? Да, да, да. Це було ще до Конституції України. Давай, де я можу ознайомитися з цією інформацією. Коли у вас Конституція появилась, Об'ясні мені. Де мені ознайомитися з інформацією про внесення змін в Будапештський меморандум? Ніхто ніяких змін в Будапештський меморандум не вносив. Так, клоун, все. З самого початку було підписано. Так, Все, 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 не вирішено. Е, Дивись. Смотри, я тебе даже по-русски скажу, чтобы ты точно понял. Идешь в направлении крейсера Москва.